Пошел как-то кот на речку рыбу ловить, и у самой лесной опушки встретил лису. Помахала лиса своим пушистым хвостом и говорит медовым голоском: «Здравствуй, здравствуй, кум-куманек, пушистый каток. Вижу, рыбку ловить собрался». «Да вот, хочу своим котятам рыбки принести». Лиса глаза опустила и тихо так спрашивает: «Может быть, ты и меня рыбкой угостишь, а то все куры да утки, утки да куры». Усмехнулся кот. «Так и быть, первую рыбку тебе отдам». «Уж не знаю, как тебя благодарить». «Да ладно, ладно». Пошел кот дальше, а лиса за ним в припрыжку бежит и про себя шепчет: «Первая рыбка моя, первая рыбка моя». А тут из-за ствола мохнатой ели вышел им навстречу большой, лохматый, серый волк. «Здорово, браток!» — хрипит волк. «На рыбалку топаешь?» «Да вот, хочу котятам». Ну, а мне рыбешки подбросишь, браток? А то все козы да овцы, козлы да бараны. Мне бы чего-нибудь постненького». Усмехнулся кот. «Ну ладно, первая рыбка лисе, а вторая тебе». «О, молодец, браток, спасибо». «Да ладно, ладно». И все пошли дальше, к реке поближе. Шагает кот по лесу, за ним лиса в припрыжку бежит и про себя шепчет: «Первая рыбка моя, первая рыбка моя». Волк позади ковыляет и бормочет: «А вторая моя, а вторая моя». Вдруг из самой чащи вышел медведь. Увидел кота с удочкой. «Эй, сынок, ты что, рыбу ловить?» «Да вот, хочу котятам». Слушай, неужели ты мне, старику, рыбы не дашь? Я ведь до смерти люблю рыбу-то, а то все быки да коровы с рогами да копытами». «Первую рыбку я лисе обещал, вторую волку, а тебе уж третья будет». «Ну пусть будет третья, только чтоб самая большая». «Ладно». И все дальше пошли, к реке поближе. Впереди кот шагает, за ним лиса в припрыжку бежит, за лисой волк крадется, позади всех медведь в перевалку топает. «Первая рыбка чур моя», — говорит лиса. «А вторая моя», — бормочет волк. «А третья вот такая большая моя», — рычит медведь. Так и пришли все к реке. Снял с себя кот мешок, рядом ведерко поставил, стал удочку разматывать. Лиса, волк и медведь в кустах неподалеку устроились, своей доли улова дожидаются. Насадил кот на крючок червячка, закинул удочку, уселся поудобнее и на поплавок уставился. Приятели в кустах тоже с поплавка глаз не сводят, ждут. Лиса шепчет: «Ловись, рыбка большая и маленькая». И вдруг поплавок дрогнул. Лиса ахнула: «Моя рыбка клюет». Поплавок на воде заплясал, запрыгал, от него круги во все стороны побежали. «Дергай, дергай, тащи мою рыбку!» — закричала лиса. Испугался кот, дернул, сверкнула серебром рыбка и с плеском ушла под воду. «Сорвалась!» — прохрипел волк. «Поторопилась, глупая, крик подняла. Ну, теперь моя очередь, моя-то уж не сорвется». Насадил кот на крючок нового червяка и снова закинул удочку. Потирает волк лапы, приговаривает: «Ловись, рыбка большая и крупная, ловись». Тут как раз поплавок вздрогнул и пошел гулять по воде. Кот удилище уже в лапу забрал. «Не дергай!» —
рычит волк. Не дергай, дай рыбе зацепиться покрепче. Отпустил кот удочку, а поплавок вдруг сразу остановился. Вот теперь тащи, скомандовал волк. Кот дернул удочку, на конце лески голый крючок болтается. Дождался, хихикнула лиса. Твоя рыбка всего червяка объела. Кот насадил на крючок нового червяка и в третий раз закинул удочку. Ну, теперь тихо, рявкнул медведь. Если мою рыбу спугнете, я вам... Вот она. Поплавок весь ушел под воду, леска как струна. Вот-вот оборвется. Радуется медведь. Это моя. Как наказывал, самая большая. Кот еле-еле на берегу держится. Рыбина, того и гляди, его в воду стащит. Вот из воды уже показалась страшная усатая морда. Вот так сом! Я первая, это моя, не дам! Вдруг взвизгнула лиса и кинулась в реку. Нет, шалишь, моя будет, зарычал волк и нырнул вслед за лисой. Медведь на берегу ревет во все горло. Ограбили разбойники. А в воде уже бой идет. Волк и лиса друг у друга рыбу выдирают. Медведь недолго думал и с разбегу тоже бултыхнулся в воду. Вода в реке, как в котле, кипит. То и дело наверх чья-нибудь голова вынырнет. То лисья, то волчья, то медвежья. Из-за чего дерутся, неизвестно. Рыба-то уже давным-давно уплыла. Вот так. Усмехнулся кот в усы, смотал удочку и пошел другое место искать, где поспокойнее.